концепцию реформы украинского спорту профильное министерство представило еще два месяца тому Від метра булатова журналисты почули гучні заявы мы нацелены на глобальные изменения это не будет быстро это будет качественно и надолго так чтобы вернуться к устаревшим стандартам было невозможно конечная цель реформирования отрасли это здоровая нация украины это даже более важно, Чим кількість олімпійських медалей. Зміст реформи за словами пана Булатова полягатиме в передачі фінансування спортивним федераціям і повному переході спортивних секцій і шкіл на клубну систему. Міністерські ініціативи вкрай негативно оцінює олімпійська чемпіонка Стела Захарова. Заслужена гімнастка вважає це прямою загрозою існуванню системи спортивних шкіл. каже, що має багато прибічників В цих школах ШВСМ і ДСШ США, землі і спортивні об'єкти. Под видом великих реформаторов, что мы хотим изменить все. Кто будет контролировать эти клубы? Они будут на бумаге, а по факту их не будет. Кто будет контролировать этот массовый спорт детей? Скажите мне. Это чистейшая воды коррупция. За словами критики реформы передача коштів федерациям перетвориться на банальный перерасподел финансовых потоков. По сути, у нас остается так, как и было, просто мы финансируем не вид спорта, а федерацию. При этом никто не сказал, никто не показал механизм, как будут распределяться деньги. У нас очень много скандалов в спорте, но они такие, в общем-то, внутренние, иногда они выходят наружу по поводу распределения бюджета на вид спорта. Будет то же самое. Тем более федерацию проконтролировать как таковую невозможно. Раптом конференц-зале себе идентифицирует представник министерства. Радник министра Александр Стельмах звинувачує в коррупции одного из участников. Предприятие, которое вы возглавляли, это клуб спортообеспечения. Порядка 80% всего бюджета проходит через это предприятие. Вы, как руководитель предприятия, назначили на должность начальника управления, закупівлю, своего родного брата. Приходят сотрудники УБУ, не могут вас найти. Вы находитесь с диагнозом инсульт. Меня обвиняют, ну, пытаются обвинить в том, что я взял на работу брата, да, брал, но здесь нету коррупции, он мне не подчиняется с точки зрения закона. И ну, никто не хочет идти работать за те деньги, которые у нас платятся. И это правда. А у Стелы Захаровой ледь не сдали нервы. Мы пришли выяснять вопросы сегодня украинского спорта, вот этих тренеров, которые здесь сидят. Вы что-то сделали в спорте? Вы что-то сделали? Массовый? Идите развивать массовый спорт. Я не вижу вашей команды сегодня. Вы переругались в вашей команде внутри и своровали все наши деньги для спорта, для олимпийских чемпионов. И сегодня крик души вот этих тренеров, он вышел. А что вы сделали? Я не знаю. Идите лучше к станку работайте, показывайте свой результат. То, что здесь происходило, это чистейшая депутафория. И на следующей неделе мы дадим большую пресс-конференцию и расскажем, что где и как. На самом деле, все, что касается реформы, есть на сайте. Реформа в самом начале. Как было с каждого, мы услышим. На цьому не минулося одразу після закінчення прес-конференції. Невідомі люди, нібито представники УБОЗ, не представившись, намагалися затримати одного зі спікерів Сергія Качинського, якого радник міністра спорту декілька хвилин тому звинувачував корупції. Втім, до силових методів не вдалися. Качинський поїхав. Анастасія Островушка, Микола Різник Артем Кутасов, соціальна країна.